Всем привет, друзья! Аномальная активность на этом канале продолжается. Как еще может быть иначе, если на дворе у нас мажор? Сегодня третий игровой день. Ребята играют сначала с командой Бум, а потом уже вечером с ЕГЭ. И мы невероятно ждем хороших результатов. Они нам очень необходимы, несмотря на то, что положение в группе у нас хорошее. Если вы не смотрели наши предыдущие влоги, то я вам обязательно советую это сделать сразу, как посмотрите этот. Также не забудьте подписаться на наш YouTube-канал, написать комментарий, поставить колокольчик, Потому что контент еще будет продолжаться. Мы находимся здесь и надеюсь, что стадия плей-офф тоже для нас будет вполне себе доступна. В общем, продолжаем смотреть влог, друзья, и пожелайте нам удачи. Я знаю, да. У -у -у. Я, ДВ, да? Да. Я знаю. На улице это говорил. Ты чем меня слушал? Я в клубе. Тралл? Какой пароль там? Тралл. У меня неправильно. Тралл с двумя L. Ну да. Неправильно тоже. Тралл. А, вот так вот. это Ну хотя и double пик нам тоже приятно, потому что у нас четыре героя первый первой стадии. Макс, разом, Розон, Пак. Ну пак, да. еще. Пока пака Тогда у нас сэкон. Не факт. Могут заходить. А вы нормально пикаете. Мне страшно, когда неверно у нас такой поведение. Коля меня просит скидывать кружочки. Да, я теперь в таком тильте после того, что Амиран сказал, я не знаю, как я смогу играть. По поводу? У меня психологическая травма. Спасибо, А есть врач где-то, какой-то психолог, психотерапевт? А что ты сказал, что у меня травма? что я переживаю, что когда неверно мы пикаем, все ничего плохого не говорят. Дискорд есть у кого-то? У меня есть. Да, Есть гена в Дискорде. Что для нас? Гена, У нашего тренера, зовут Гена. Мы его очень высоко ценим и любим. он с нами не присутствует, потому что он не получил визу. Да, Мира? Генерал. Он, конечно, генерал. Да, он комментирует наши влоги, поэтому привет. Вот, но Он не может присутствовать на драфтах, но мы можем с ним общаться до старта. Все, заканчиваем. У них просто керри еще супер, 17 пункт. У них прям за почти нет. Ей енот пробрался в дом И купался в ее бассейне Думала, что он тонет, а он оказался просто Чили Здесь нужно на 3 градуса меньше Еще температуру Если мы ветер, то так что либо берем плака, либо пака закрываем. Guys, who will be selecting an option for you? For the coin toss? Okay. Yeah, yeah, sinking a little bit. True. Ну чё, я за секунд. Тебе вообще без Чем нам удобнее, то и Yopaj in a bit of danger. Sweden strong should be able to dispose, but no, he's out of mana. Yopaj is gonna try and turn this one, but does go down. In comes Skem, He should find one, but no, no one's gonna turn this one again for a double kill, it seems like. a scam. He'll try to fight back. And now the two mount onto the Ember. Na'Vi, they're trying to make their way over to try and help out as V Tune is gonna be there, and so will no one. There should be the first kill onto the Ember, and it will be. Na'Vi. Doing a great job of fighting back now as they found Tim's. They'll find Skem. That'll be three down for the side of Boom Esports. Lincoln's broken. They'll make the jump in. Doom is out. Jackie, a massive target here for the side of Navid to claim. He is dropping low and being stun locked. So darn much. He doesn't even get a chance to fight back. But Tim's a four-man avalanche out from our tiny. They'll go for the fight anyway, even without the Monkey King. FBZ, he's up in four seconds. We'll take down two of them. A buyback from Sweden Strong. But now the chain's down. Lace. Gonna try and fight back. Hex is there onto the ember. Can they burst down pash It seems like they just maze does go down. Tim's the cop and illuminate. Will try to run, but the back is there from Sweden Strong. So Yule's up. But where's the tide? The tier three tower now under siege by Na'Vi. Ooh. Another dispose. Look at the range on that, John. Onto the Viper. Just get multiple Lincolns out. They make use of it well. Hold that replay for a moment. Jackie in trouble. suppose that they're onto Tim's. They'll make the jump in. Lace also making the jump in now as Tim somehow still alive. Jump in from Yopaj though. However, Jackie's going to drop. Lace takes care of it. Doom's still up. Yopaj will remnant towards the other side and should be okay, but the chase is on. He'll drive for it just to hide in the tree line and now the TP up. But Ooh. they see him. Oh, they see him. He was short on mana. Не пошло на что-то в первой игре против Бум. Потом спросим у ребят, что именно на, по их мнению вышло не так, как они хотели. А, но ничего, у нас впереди еще один матч против ЕГЭ. Вообще сегодняшний день достаточно интересный, сегодняшний игровой день. А, по положению в группе сейчас ЕГЭ находится на шестом месте. Я напоминаю, что шестой и восьмой не проходят стадию плей-офф. И у них 4-6 а, количество очков. У нас же 5-5 после первой игры. И мы делим с Бум четвертое место. Выигрывать нужно очень сильно. Четвертое место, конечно, это не, не критично, однако все равно уже опасная зона. А, вот, матч начинается уже вот-вот. Буквально мы вышли и ребята начинали драфтить, поэтому мы сейчас отправляемся его смотреть и увидимся с вами уже после игры. Crit will fall first. Artizi on the run back as Arben trying to bring down no one's void spirit with his coil up on him. He is leashed and trapped. And a great a kill route. from Arben. Quick succession of kills on the AM there. Huge boost for EG's morale. But sweet and strong and lays, aiming for Nightfall. Crit gonna roll away. He's out of danger. Nightfall fighting back. And gets a double kill as he picks off the clockwork. He will die in return in a two-for-two. Two. They do have this Chrono though Catches onto on the edge. Ursa and the Dazzle, so no grave, no heal. And the time lock bash is landing onto Ursa while they try to curse our up. A little bit disjointed here from EG. As they link and drain the damage from the void, but in comes V trying to clear up on Crib. V. Сегодня знаменательный день, дорогие друзья. Не только последний день группового этапа и наши великие надежды. самое главное, что сегодня день рождения у нашего капитана Алексея Соло Березина. Мы ему купили тортик, у нас есть вот группа поддержки. Сейчас мы пойдем и устроим сюрприз перед игрой. Надеюсь, мы не испортим ему настроение. И подарим носки. Лех! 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 Днем рождения! С днем рождения! С рождения днём. тебя! Собак, твоя семья! Ты похож на обезьяну, пахнешь точно, как она. Рождение тебя. Ой, Спасибо держи. Очень приятно, я держу. не знаю, зачем держу носки. Чтоб тепленько было под кондиционерчиком, да, под Желаем тебе Спасибо. побед, Леша. Побед, давай едем. Спасибо. Спасибо. С Побед Спасибо. тебе и удачи, успеха, здоровья. Что самое главное в нашем возрасте. Шастичка. Победы. Как я первая сказала, преимущественно Побед. на победу. Ты не очень рада будешь, конечно. Ну, ты знаешь, Но повоюем. Моральная дилемма, конечно, но день рождения все-таки. Спасибо большое. Очень приятно. Настроение подняли. можем взять что угодно, это просто герой. Можем взять, и с, с зажжем, можем взять. Так, я поэтому расстраивался, это было, потому что говорили, что взять способственный герой. Хотя мы с ним брали даблпики и были счастливы просто. Так что у нас флексация. я говорил про Марсала тоже. Что типа вообще не изменилось, вы говорите, героя убили, дерьмо. Про Варлока. Как дела? Готов к игре? Ну да, готов на самом деле. Немного сонный, проснулся пару часов назад, еще mm. полностью раскрылся, вот так. Нормально я... сонный. <связок> <связок> я шучу. Немного давайте. Да? <связок> Меня триггерит, что у нас такая потерянная здравка, что слишком часто меняются приоритеты, так не должно быть. Вот это подстраивание под мету — это фейк-инфа, вообще абсолютно. Мы играли совершенно другим вот все время, сейчас мы три месяца по а другому время. Челы пикали, когда мы проигрывали, ну, там в основном были пики, вот то, что сейчас, типа, происходит на Турике. Ну, Зевс, например, почему он отказался от этой Ну, видишь, от него еще все отказались. А, все это, блин, ЛЖД Турик с ним Арабцы, арабские, они просто отказались. Типа, ну, что-то он вот адекватный только в VR, но хп, на самом деле, я понял. У смотри, у Дазла не наносит урон. У Кенова не наносит урон просто. как ты думаешь, будет браться? Кто, я? Я Митя. А, Знаешь, типа, как бы говоришь. Как ты называешь? Молодой. Ребята, удачи вам! Спасибо, спасибо. Мы уже покинули практис, драфты уже начинаются. на Спирит в игре. Что сегодня будет происходить? Итак, что нам нужно сделать? Нам нужна победа. Если мы победим, то у нас будут высокие шансы на то, что мы даже пройдем в топ-4, насколько я понимаю. Если у нас будет ничья со Спирит, то это улучшает наше положение, и у нас будут переигровки, но, конечно, лучше выигрывать. Если же мы проигрываем 0-2, то мы теряем наши шансы практически на стадию плей-офф, и будем надеяться лишь на то, что Тундра победит Бист Кост, и у нас будут все-таки эти самые переигровки завтра. Все сложная система, сами понимаете какая. Я могла что-то упустить, но я, как говорится, уверена, что обстоят дела именно так. Все или ничего нужно выигрывать, хвататься с первых секунд за игру. И мы желаем ребятам удачи. Я очень сильно переживаю. Очень нужно выходить в стадию плей-офф. Я верю в ребят. Вы видели, что они могут. Они могут в своей оптимальной форме выигрывать кого угодно, на мой взгляд. Поэтому надеемся, что сегодня эта форма именно такая. Using that Shadow wood aggressively to try and do a bit of chip damage. Leaves him wide open to get run at by the Starbreaker and the Hammer and Lays. Toronto Tokyo, with his boots of travel, might be able to connect with the team. And again, Navi using the vision they have because Team Spirit did show two heroes. Battling into Toronto Tokyo and Mira, he's soloing 1v5. Nothing can stop this Lays Dawnbreaker. Maybe a rock dropped in, but Collapse has died already. No buyback. coming through yet. Oh, Toronto, Tokyo barely escapes. Oh, out. He's dead as well. Что, друзья, в такой компании э, с командой, с представителями организации Team Spirit мы смотрим э, наш матч. Первую карту, к сожалению, нами проиграли. Сейчас на второй все идет неплохо. Э, мы небольшие фанаты американской еды, да, мы простые люди. И мы нашли доставку восточноевропейской еды. Тут у нас голубцы и оливьешка, и варенье в Да, и все такое, колдуны. И, в общем, так мы трапезничаем. Если вы тоже кушаете, вам приятного аппетита. Голем за Нави и за Спир. Надеемся на хотя бы 1-1. Или Тоня меня убьет. Да. A turnaround play is available to them, though, and a couple of big kills off the back of it with Zeus and Dawnbreaker coming in. Let's have a few six spells to steal. I'm just gonna steal that. Now. Scatterblast. And Cancel that DP. And dies immediately. Oh, Marcy comes in. Dispose from super long range. Toronto Tokyo. We're gonna take down Lays, but the kisses down the ramp. Raining fire and lightning down from the heavens. Toronto Tokyo very low. We've got those calories in. Good shot from Solo. Where's he heading? Breaker will land her ulti in towards collapse and it'll catch the Mars. Mira does have rebound. Is there anybody to jump off of? No one nearby. So, with no one coming in from the right hand side, he'll pick up his mega kill switch. It's placed down in onto Mira so they know the ops is there. But barracks are falling so quickly, there's no answer. Mira does get killed off clock and the dawn takes it down but no one being demolished by this mortling and Mars trapped inside his own you and gonna came not gonna save him and Yatoro just going deep behind the tier 3 tier 4 towers. He's alone he will die and lose the Aegis but he'll soon have the backup of the rest of his squad in comes collapse again with a spear across the turns into razor and drains all the beaches damage he's dead with no buyback and that's gonna be game a minute and a half with no razor no no Zeus when things go

Видели, друзья, к сожалению, нам не удалось сегодня победить и взять хотя бы одной карты у команды Spirit. Э, результат э, таков, что мы не проходим стадию плей-офф. Классно начинался этот день, и так грустно мы его заканчиваем. А пока что мне как-то не хочется трогать сильно ребята. Они там обсуждают и разбирают игру. И я думаю, что они не в настроении сейчас сильно разговаривать для влога. Но у нас есть спортивный директор, который является по совместительству менеджером, вынужденным на Нави Дота на этом турнире. Амиран. Вы его, наверное, знаете, если вы наш фанат и болельщик Нави давно. Ами, ну давай немножко обсудим все, что произошло. Ну, вот мне, знаешь, чисто как обыватели, без какой-то там, понятное дело, что мы не, не можем претендовать на экспертизу в Доте, мне как обывателю казалось, что шанс действительно был того, что мы пройдем, и у нас были прям бодрые игры, но периодически были некие спады, которые мне тяжело, допустим, как-то объяснить, опять же, не являясь экспертом. Что скажешь ты и какой у тебя остался, какие остались у тебя эмоции после нашей игры в оверолл? Ну эмоции, конечно, не очень позитивные. Мы, конечно, рассчитывали на то, чтобы выйти с группы и желательно в венера. Я в это очень верил, особенно в первые два дня, где мы неплохо себя показали, проиграли первую игру. Но ну, там все, в принципе, окей. Был джетлаг, у нас очень тяжелый перелет был, отменили рейс, мы приехали ночью и сразу там с утра была игра, поэтому это допустимая ошибка была. Потом мы исправились, и вот э, все сломалось у нас вчера. А, мы были настроены минимум забрать три карты завтра, вчера точнее, а в итоге закончили день на 0-4. И я почувствовал, вот как бы после игры с бум у нас что-то сломалось. Я не эксперт, да, во всем этом, но видно было, что ребята и по пикам, и вообще вот ментально они немного просели. В принципе, в игре с ЕГЭ это видно было. Но сегодня, как бы, знаешь, на следующий день они пообщались, я с ними пообщался, вроде было все хорошо, мы и игру хорошо вели, мы обе игры, я считаю, должны были выигрывать, мы, у нас хороший задел был в обоих играх, и в первой игре две ошибки произошло критические, ну и вторую просто надо было дожимать, и мы не смогли. А там Team Spirit уже опытная команда, они показали свой уровень и — Закономерно победили. — Не прощают ошибок, да? Малейшая оплошность, они тебя за нее наказывают и просто идут тебе в трон. К сожалению, это так. Как ты думаешь, мы обсуждали это многократно, говорили в предыдущих влогах, о том, что если бы здесь был Гена, если бы был тренер, возможно, многих бы вещей не случилось, там, как по крайней мере, по, по, по теме драфта. Да, я тоже так считаю. У нас очень крутой тренер. Молодой, у него очень правильное видение доты. С ним очень приятно общаться, работать, как бы в будущем мы будем строить с ним вокруг него как бы все проекты, связанные с Дотой, как и Академии, так mm -hmm. и основные составы. Поэтому, да, его очень не хватало и чувствовалось, как бы он очень большой импакт приносит в игру, особенно на пиках, объясняет ребятам, что лучше, и да, к сожалению, он не получил визу. И такое бывает. Но зато теперь мы будем вместе точно на отборочных на Интернешнл. Надеюсь, что Спирит пройдут э, на Интернешнл напрямую, и мы не увидим их в квалах, потому что не хочется… Ну, это очевидно серьезный коллектив, и хочется увеличить свои шансы на Интернешнл. Я другого мнения. Если ты чем хочешь претендовать на Интернешнл, на что-то ты должна обыгрывать сильная команда. Если мы не можем обыграть спереди на отборов, то нам делать нечего на интернет. Просто приехать, показать, что мы можем занять топ-16, ну, меня, во всяком случае, это не устраивает. Залутать, так сказать, бабло. Да, которое а мы работаем не из-за денег. Да, на такой, на такой грустной ноте, к сожалению, нам приходится завершать турнир. Ты, кстати, был раз, общался с ребятами после игры или нет? Да, я пообщался, все, конечно, расстроены. Но важно, что как ты возвращаешься после таких поражений, потому что сейчас впереди еще путь, который нам надо пройти, в первую очередь, пройти на интернешнл и там показать, что ну, мы можем лучше. У нас состав достаточно хороший, опыт пересекается с молодостью. Я посмотрел, как они играют, общаются у нас классные малые, да. это будущее нави. И мне бы очень хотелось, чтобы мы в ближайшее время, знаешь, отошли от всего этого. Немного ребята отдохнули после турнира, начали подготовку к интернешнл. Хорошо. Ну, тогда мы будем завершать этот влог. Возможно, он получился не таким позитивным, как хотелось бы. Надеюсь, вы нас поймете. Мы постараемся пообщаться с ребятами позже на турнире, если они не улетят. Спасибо, Миран, что ты уделил нам время. Друзья, подпишитесь на канал, все-таки продолжайте болеть за Нави, потому что истинный фанат, он же познается где? В беде, в первую очередь. Поэтому мы вернемся еще сильнее впереди квалификации на International, и это самая важная будет теперь цель. Спасибо, что посмотрели, всем пока!